Я в другую комнату. Я в другую комнату. Капец. Блин. Отвлеклась. Так. Бе. Тут. Так, куда мне как пройти? Офигеть. Блин. Капец. Сейчас надо сюда запрыгнуть. Туда. Я это знаю, я уже 100-й раз это прохожу. По моим деньгам видно. Петя. Я так называю лично Петя. Контрольный пункт. Чекпоинт. То есть, блин, я забыл про этот вот пункт. Это обновление в Пете. Для тех, кто не привык к Пете, называть его Петей. Это побег от бегущей головы. Это 444. Кстати, был, по-моему, уровень. Сейчас это стадия. Тут посмотрите на мои деньги. Так. Что мне купить? Маска. Так, мне это не интересно. Да. Омагад, Поко. Тут, блин, тут Петя тоже есть. Жалко, тут рядом моей сестры нет. Она бы поддержала меня, чтобы я прошла. Теперь вы будете знать, как проходить его. Тут паркурчик. Кто не играл еще. Так, сюда. Тут биби. Так. Да. Ты меня не тронешь. Где лучше проходить? Блин. Ты проходишь сквозь текстуры, да? Да. Он типа там сейчас или где? Он там. Нет. Иди нафиг. Так. Да чё, кто мне пишет? Достаточно памяти. Мне пофиг, в принципе, на это. Да мне пофиг. Да, извиняюсь. Это, в принципе, не так нормально, что я проверяю, кто мне пишет, кто нет. И, конечно, извиняюсь, просто это от мамы, может, папы важно. Тут все Пети. Да, еще раз всем здрасте. Извиняюсь, я прервала мой паркур, прохождение, потому что кое-что мне надо было сделать. Новогодний Питер в шапочке. Так, тут проходим. Многие тут не могут пройти, потому что, Петя выскакивает. Просто
О, кстати, ну, просто выскакивает еще. Просто выскакивает неожиданно. Вот. Просто там можно подпрыгнуть. Блин, сейчас. Извините, но не получится поиграть в тот, потому что, ну, в видео. Вот. В эту игру, потому что, блин, у меня вылетело. Я не хочу заново. Так что сейчас мы зайдем на мою подругу. Она, наверное, в комнате. И поиграем с ней. Так. Блин, лагает. Котику, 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 котику. Я надеюсь. Извините, лагает. Капец. Лагает. Кстати, этот скин я сделала по кодам. Извините, снова пришлось выйти, потому что меня залагало и вылетел. Так, сейчас попробуем поиграть. Там. Спид. Что там? Ну как раз 8 минут. Так. Люблю это спидран. Это не спидран. Это не помню что. Бегун. Я не помню. Бегун. Это по-английски как... Помню только скорость. Это спейс. Я не помню. А ран это... Не помню. Так, проходим. Так. О, денежка. Хотите трешовую историю? Хотите, я знаю. Так. Трешовая история заключается в том, что я такая... ну пофиг, не надо рассказывать. Лучше она очень трешовая. Часть может мне просто не поверить, а часть поржать просто. Так что я рассказывать не буду. Нафига я говорила, что хотите трешовую историю там? Я не знаю, я тупая. Так мы будем просто проходить. Да, блин. Надо сфоткать. Зачем? Я тупая. Так. Да, блин, какой групповой звонок? Какой нахуй групповой звонок? Ну, блин, блядь, там нет. Всем пока.